У него кто-то нас ждал встретить. Всем привет! Сегодня заезжаем ремонтировать окно. Это роддом называется, такая организация, где приходит один человек, а уходит как минимум два. А если повезет кому-то, может даже и побольше. Заехали во двор. Сейчас пойдем в палаты, в родовые. Так, мы наряжены. У нас, говорит, окно чуть-чуть сломалось. Так, тут у нас... Зачем сейчас оно упадет на нас? Так, саморезы обломаны. Петли нет. И вата есть. Мы сейчас просто его обратно поставим туда, эту створку, чтобы она просто, ну, прижата была, так сказать. Ой. Мы максимально поджали, только штуку перевернули в обратную сторону прижим. И, соответственно, сейчас у нас все. Че? Че ты сделал? Закрыл. А че, опа? Не знаю, что это такое. Ну, она потому что здесь гуляет тут же. Французская булка? Потихоньку. Что это? Здесь? Вот это фигня, да. Она. Получается... Надо фурнитуру еще менять. Да. Поворотная створка. Редуктор, наверное, и уголок здесь. Из-за того, что оно зажалось, редуктор провернуло. Сюда наложим. Сейчас сюда что-нибудь наложим и откроем, посмотрим, что там все-таки. Вот. Так, смотрим, что у нас. А, вот у нас что хрумкает. Держи вот так вот к этому состоянию чуть-чуть. Ходи. Смотрел со стволом. Почему-то. Так, смотрим. Нет, с редуктором все, слава богу, нормально. Это щелкал. Ничего не понимаю. А, вот он сломался, короче. Опа. Все, победили. Идем в следующий отмечать. Давай, выбирай их. Окно. Окно не открывай. Декабристы, как называется. Это, походу, еще зиму, скорее всего, да, это не вчера было. Так, поднимаем. Давай откроем и как-то поднимем его. Че? А, ну это? Вот тебе. Короче, глядя, сейчас поднимаю тут, а ты на себя тяни угол. Понял? Туда на себя тяни. Да, во. Все. Что будет, Вася? Он не знает. Вася не докладывает. Что? Ты все поджали? Закрыть? Да, понял, да, закрывай. Все, отлично. Вот убрали, все, идем разоблачаться из наших халат. Да, да, до свидания, да. Дверка, конечно, маленькая. Маленькая не по размеру. Ну ладно. Ничего мы тут не сделали, по сути. Закрыли, ну что, надо согласовывать эти работы. Замена нижних петель. Едем